Друзья, всем привет! Хотел поделиться своей историей о ремонте насоса Intex. Насосик гудел очень сильно и не запускался. Поменял подшипники, не помогло. Могло только смена емкости. То есть была вот эта вот родная. Поменяли на другую. Квадратной не было, пришлось брать круглую. Поменяли, и все заработало. Так что если у кого-то просто гул и не запускается, советую поменять емкость. Еще раз ее вам покажу. Если что, вот она, вот такая вот, квадратненькая, есть для крепежа разъемчик. Так что, если что, начинайте с нее. Все, всем удачи, удачно поплавать. Все, счастливо.